Генетический материал – весьма ценный товар, поэтому беззащитные жители фавел стали для Блэквуд настоящей золотой жилой. Найдите и уничтожьте все силы противника в этом секторе. Я убил стрелка! Корпорация Блэквуд держит этот сектор под контролем. Постарайтесь ослабить наших врагов. Еще бы чуть-чуть и... Снял стрелка! Продолжаем движение! Повторяю, стрелок убит! Можно идти! Нейтрализован! Вперед! Стрелок убит! Благодарю за помощь. Контрольная точка. Боезапас пополнен, игроки воскрешены. Стрелок готов! Я убил стрелка! Прикончил снайпера! Еще бы чуть-чуть и... Спасибо тебе. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Идем дальше! Садитесь в вертолет. Стрелок убит! Враг убит! Можно идти! Я Ты как раз вовремя. Отличная работа. Но это только начало. Ждите указаний. Стрелок нейтрализован! Вперед! Я убил стрелка! Мы получаем информацию со спутника о многочисленных отрядах Блэквуд в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Стрелок готов! Спасибо, дружище. Враг убит! Можно идти! Граната пошла! Пригните! Снайперов больше нет, выдвигаемся. Патроны, здоровье Снял и броня стрелка. восстановлены. Продолжаем движение. Игроки воскрешены. Снайпер убит. Враг убит! Можно идти! Граната! Я подала. Благодарю!
Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Снайпера! Снайпер уходит! Стрелок нейтрализован! Вперед! Сейчас. Снайпера больше нет! Стрелок нейтрализован! Вперед! Готов! Еще бы чуть-чуть есть! Спасибо, снайпер! Убит. Вперед. Граната! Кидаю гранату. Снайпера больше нет! Выдвигаемся! Стрелок убит! Повторяю, Патроны, стрелок здоровье убит. и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Стрелок готов! Благодарю, док. Снял стрелка! Продолжаем движение! Снял снайпера! Вперед! Стрелок мертв! Идем дальше! Убит! Можно идти! Граната пошла! Нейтрализован. Враг убит! Можно идти! Обнаружен Джаггернаут. Убейте его и продолжайте движение. Снайпер нейтрализован! Ты как раз вовремя. Обойдите его с фланга и атакуйте. Мы потревожили осиное гнездо. Пора уходить. Я убил стрелка! Вертолет уже ждет.